этот вопрос обсуждать. Теперь у нас есть громада. По закону, сейчас оформляем протоколом, мы назначаем председателя собрания, секретаря собрания и выбираем совет. Этот совет, пускай временный, пускай он начнет работать. Надо сегодня начинать работать и завтра. Все мы заняты, у всех работы полно. Давайте быстро все организуем. Пожалуйста, сходите, Сейчас Я думаю, предельно кратко. Совет этот будет. Дальше Нам необходимо добровольная народная дружина, которая формируется по всей области. Вячеслав, все знают, давайте его тоже выберем и начнем работать. Санька, ну я позвоню, я не позвоню. Можно, но нет, но пока он оформит юридический парсер. Дальше мы уже решим составить. Сейчас, Очки, очки, есть еще выйдем. Верхушку оставляем. Хорошо, просто сказать

чтобы многие заблокировали, не дали. Почему у нас там получилось?